Приветствую всех, друзья. В общем, кто любитель посмотреть различную акустику, сделал вот такую вот акустику трехполоска. Звучит шикарненько. Для 5-дюймового динамика звучит просто хорошо, отлично. Аналогов ей в магазине у нас просто не найти. В общем, случился такой случай. Отправил эту акустику парню. Вот. Он еще заказал серую акустику уже побольше. В общем, у него несколько всяких усилителей там. Вот он покрутил, повертел. Говорит, ну, не звучит она, и все, вот прям что-то не так с ней, типа того. Не хватает глубины баса, низов не хватает. Я говорю, как это не хватает? У меня она звучит все шикарно. В общем, она вернулась назад, пришел другой парень. Я продемонстрировал ему, что звучит все хорошо. Он такой, хорошо, поехали ко мне, у меня подключим. Вот, приехали, у него ресивер Yamaha, акустика Yamaha, вот, он захотел еще акустику, вот. И также у него к этому ресиверу есть сабвуфер. Когда он купил этот ресивер, пришел домой, включил, не хватает низов, пошел в магазин, говорит, низов не хватает, он говорит, надо саб вам приобрести. Приобрел тот же самый Yamaha саб к этой же модельке саб, отдельно. В общем, в усилителе, скорее всего, стоит на входе RC-фильтр, который режет определенную частоту, низкие и высокие. И, скорее всего, там порезано 50 Гц, а то и 60 Гц. Поэтому и акустика особо-то и не звучит. Ну, та, которая умеет звучать. В общем, сегодняшнее, что я показываю? Музыкальный центр, обычный LG музыкальный центр. 1000-2000 рублей на Авито можно такой приобрести. D-класс усилитель стоит TDA 9369, по-моему, если я не ошибаюсь. Вот. Далее, обычный аналоговый темберблок. 2 платы, самоделка. Вот. Значит, сейчас включу треки, и мы будем слушать, как звучит бас. В общем, эту акустику товарищ забрал. Вот мы приехали, включили, баса нет. Включает саб, все появляется, все как надо звучит. Он говорит, шикарно, забираю, скажем так. Включаем музыку, слушаем. Все есть басы, колонки офигительно играют, даже с обычным музыкальным центром, подключенным через AUX. Если нет баса, значит у вас с ресивером проблема. Он просто какаха. I only get one love. I'm gonna do this now with all of me. And this is more than what I thought that it could be. And it's okay if you don't love me quite as much. Everything I've ever felt, I felt with all of me and more, and I'm a little overwhelmed. I've never felt this way before. Однажды, как сказала мне знакомая, что бывает лучше.
away. I need your arms to hold me now. The nights are so unkind. Bring back those nights when I held you beside me. Unbreak my heart. Say you love me again. Я тебя искал повсюду. Ты пришла ко мне из сна. Я не мог поверить чуду, но в душе моей весна. Я тобою очарован, светлый ангел неземной. Я любовью околдован. Третьи сутки в пути, ветер, камни, дожди. Все вперед и вперед, рота прет, наша прет. Третьи сутки в пути, слышь, браток, не грусти, ведь приказ есть приказ, знает каждый из нас. Напишите письмецо. Ну, можно, в принципе, и завершать. В общем, тут уже все стало на свои места. В общем, не всегда дорогой ресивер сможет у вас хорошо звучать. Цена не показатель звука. Да, красиво сделан, да, оформлен там, да, новомодные ручки там и т.д. и т.п. Но если у него порезаны он и т.д. и т.п., к нему требуется САП, то, естественно, он у вас никак звучать не будет. А к хорошей акустику подключаем, мы слышим, что акустика играет не особо-то и хорошо. Вот. Это вот еще один показатель. На канале есть тест, где я сравнивал усилители там, от 10 тысяч до 700 тысяч усилителей. И вот за 700 тысяч усилителей играет хуже, чем за 10 тысяч усилителей. Это прям, ну, слышно. Это очень отчетливо слышно, особенно по низам. Все эти брендовые усилители, ресиверы не всегда выдают хороший бас, и это как бы слышно, да, ты крутишь громкость, у тебя начинает орать середина, ВЧ орет, и все, на этом все заканчивается. И звук тебе неприятен, и слушать ты его не хочешь. И вот вам примеры, что обычный D-усилитель, D-класс усилитель, музыкальный центр недорогой, играет вполне приемлемо через хороший источник звука, естественно. Если мы подключим там какую-то MP3-шку, то, естественно, такого звука не будет, тоже будет орать, высокий будет задранный, середина будет задранная. В общем, короче, делайте правильный выбор. А на этом у меня все. Всем мира, добра, удачи и пока.